Камины в Техасе несут абсолютно эстетическую функцию. Никакой теплоты зимой от него нету. Ну, потому что, посмотрите, если на устройство газовый, включаешь газ, зажигается огонь, выходит, значит, в трубу, ну, там, дым или exhaustion, right? Получается, теплый воздух, который находится в доме, затягивается сюда, кислород сгорает и выходит в трубу. И то есть, по сути говоря, теплый воздух уходит в трубу за счет такого газового камина. Если бы в нем была стеклянная здесь крышка, которая закрывает, чтобы сюда шло тепло, наоборот, а не затягивало, то тогда еще какую-то функцию бы он, может, выполнял бы. А так абсолютно выполняет противоположную функцию против того, чтобы нагревать.